Всем привет! С вами канал Идеи для дома. Мы начинаем дачный сезон. Посадили рассаду капусты. У нас очень жарко и мало подсветки, поэтому она вытянулась, и наверняка это уже не рассада. Придется ее выбросить. Некоторая завалилась. Вот, ее вот сажают очень рано, в феврале. Посадили крест-салат, посеяли. Крест-салат — это самая первая зелень, всходит на третий день, росточки появляются. Это витамины, самые первые витамины весенние, которые очень неприхотливо можно посеять дома. Приготовили семена. Базилик мы тоже его сегодня-завтра посеем. Вот он такой у нас, и такой у нас красивой упаковки, и просто упаковочки. Семена ничем не отличаются, так что можно покупать. Вот петрушка в простой беленькой упаковочке, не в красочной. В середине марта будем сеять на рассаду томат. Вот купили томат Ямал, не требует подвязки, небольшой кустик, супер ранний, неприхотливый, холодостойкий. И томат Ляна, тоже ультраскороспелый, пригоден для всех видов переработки. Пора посеять баклажаны, тоже в начале марта. Вот такие купили баклажаны. И перец на рассаду. Перец воловье ухо, авторский сорт и гибрид. Посмотрим. Первый раз купили, посмотрим, что это такое из него вырастет. Ну, огурчики совсем рано о них разговаривать и о кабачках. Ну, мы их в грунт можем даже посеять. Вот они какие у нас. Скороспелые, урожайные, либелли F1. Сортовые. Это F1 означает, что с этих огурцов, с семян этих огурцов, если вырастить самим, не получится такой же сорт. Это гибрид. Вот петрушечку, укропчик, все это мы посеем. Сегодня вот 18 февраля. Так, вот еще семена есть у нас цветочков. Аквилегия. Аквилегия — это простой колокольчик, но тут он нарисован очень красиво. Возможно, он такое вырастет. Водосбор по-другому называется. Вот, все. Все. Для первого раза мы заканчиваем нашу передачу. Всем привет. До свидания.